есть для себя немножко другой критерий выбора. Под сдачу есть определенная золотая середина, где ты обращаешь внимание и на качество, износостойкость, я бы Это поставила знак самое важное, равно, да. и цена. То есть если есть какие-то качественные материалы на сейле, но они не супер актуальные, там мы понимаем тенденции моды и так далее, мы можем опустить Мгм. актуальность, но отдать предпочтение как раз-таки, Износостойкости, да, потому конечно. что это все-таки под сдачу, и все мы видели то, как, во что превращаются квартиры после некоторых арендаторов. Вот. Дизайн у нас достаточно универсальный, опять же, чтобы можно было залететь в рынок и